Дандер Мифлин, это Пэм. Простите, его еще нет. Что-нибудь передать? Да! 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 Да, супер! 12 миль в час! Я быстр, как молния! Анджела постоянно звонит в 911 и жалуется на слишком быстрые машины, поэтому полиция установила радар. Но из-за него опасность аварии только выросла. Ого, 13. Нет! Да! Нет, нет! Это все ветер! Я только разминался. Дуайт, это все ветер! Я требую реванш! Не-не-не, не ваша очередь. Так, новый рекорд 13. Оскар на Я старт. хочу еще раз! Побежали! 31! 31! Это машина. Я бежал перед ней! Новый рекорд 31! Люди так быстро не бегают. Вперед, Оскар! Новый рекорд 31! Это невозможно. Выкуси!